Будь вот, ласка, Вальдема Расхомичас, ваш комментарий. Ну, конечно, результатом недовольны, но моментами игры довольны. И хорошо, что не играл Лавринович. Как-то казалось, что будет легче. Но вышел Анисимов и показал свой класс, и что он еще опережает и наших молодых на всю голову, что нашим молодым надо работать. И, конечно, когда не можешь защититься внизу, очень ты открываешь тот же самый периметр. И был момент, когда мы отпустили команду, но потом обе команды делали замены, и мы попали в такой состав, где все-таки они нашли свою игру и начали играть. И против зума неплохо было, и защищались неплохо. Но мастерство есть мастерство, и чтобы, чтобы играть на равных с Будивельником, нам, нам надо еще немного дней пот, потрудиться. там по ходу игры были первые моменты, когда в принципе, дел шаги к тому, чтобы вернуться в игру, вернуть интригу в матче. Чего не хватило, в первую очередь, для того, чтобы возродить интригу? В первую очередь, не хватило нам э, э, мастерства в нападении. В первую очередь мы не могли забить свободные мечи. Если вы видели Максима в он, ну, он играет в четвертую игру за нас. И просто руки дрогнули. Потом большие мечи, которые должны забивать свободные против маленьких словами, что делает они, они этого не смогли сделать. И уверенности в своих действиях. Знаете, мастерство где определяется в, в решениях. Это самое главное, что я могу забить, я могу отдать пас, я могу э, взять и обыграть один-один. И вот у нас э, этих решений как раз не хватает. Кто-то выходит под свободным, мы этот момент начинаем э, проходить. И, ну, как, как знаете, что сразу не сделаешь, но с временем, когда игроки получает э, один э, шанс, другой шанс, третий шанс. Э, многие игроки прихватывают, бывает, которые, как и в школе, да? Многие учатся хорошо, одни средним, другим ничего не везет. Значит, те должны будут оставить баскетбол, а другие продолжат. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо.